В исследовательских проектах вы работаете с разными сплавами — нержавейка, титан, инканл. Орбитальный сварочный аппарат Tate адаптируется под любой материал и толщину. Идеален для высокоточных монтажей в химических и физических лабораториях. Репродуктивность и контроль — наши приоритеты. Работайте с лучшими технологиями, работайте с Tate. Свяжитесь с нами для получения технического предложения.